Микуша, с днем рождения! И нашего сына Тимура. Все, пока-пока. Привет, Никуш. Привет. Дорогой наш сыночек Николас. Никуша. Дорогой Никуша. Дорогой Никусик. Дорогой наш Николас. Мы поздравляем тебя. Миланочка, поздравляем Ника, твоего дорогого братца. Поздравляю. С твоим первым днем рождения. Первым. С первым годиком его жизни. Днем рождения. Тебя поздравляю с твоим первым днем рождения. С первым днем рождения. С первой годовщиной твоей жизни. Слушай, твой первый день рождения. Днем рождения. Днем рождения. С первым годом рождения. Через много лет ты посмотришь это видео. Хочу тебе пожелать, чтобы ты рос такой же веселый, смышленый малыш, радостный. Расти большой, крепкий. Хорошо будешь кушать. Будешь хорошим мальчиком. Хорошо кушал и крепко спал сегодня. Чтобы он был здоровый. Крепкого здоровья. Всегда радовался, веселым, счастливым и радостным. И приносил всем счастье. Главное не кушать, хорошо кушать. Будь добрым. Чтобы у тебя было миллион друзей, которые были бы очень чистые, искренние и преданные тебе. Мы хотим, чтобы ты был самым счастливым. Счастливый. И счастливый. Успешным. Удачным человеком. Заботливым для своей сестры. Чтобы он не болел. Довольный, чтобы ты был богатырем, так как ты есть мужчина в будущем. Получал хорошее образование. Будь первый во всех начинаниях. Чтобы ты процветал. Чтобы ему во всем всегда сопутствовал успех. Чтобы любовь тебе везде окружала. Мы тебя все очень любим. Мы тебя очень сильно любим. Ты был таким же удачным человеком, каким являются твои мама и папа, бабушка, дедушка и прабабушка и прадедушка. Люби жизнь, как мама с папой любят тебя. Твои родители, это самые крутые родители. Они тебе помогут в твоей жизни на все 1000%, а мы всегда будем с тобой рядом каждый твой день рождения. Что, все, снимаем? Прошу поднять бокалы за нашего сыночка Николаса. Мы отмечаем первый годик, и мы сегодня мы хотим пожелать, чтобы он был здоровым в первую очередь, всегда счастливым, чтобы все невзгоды в жизни его обходили стороной, чтобы его дорога была радостной, полной добра, хороших событий, счастья и всего самого хорошего. Ура!